Становище заблокованих в Криму українських військових стає дедалі гіршим. Як окрім моральної підтримки, може їм допомогти вище військове керівництво? Яку роль у цій ситуації може відіграти НАТО? Про це будемо говорити з президентом Атлантичної ради України, генералом майором у відставці Вадимом Кричаниновим. Пане Вадимо, доброго ранку. Доброго. Отже, як на вашу думку, коли Україні в якому випадку вже треба або можна звертатися по допомогу до НАТО? Ну я думаю, що вже ми або Обратились. Но, вы понимаете, для того, чтобы НАТО применить, надо консенсус государства. Их 28. Это первое. Второе надо что? Чтобы мы были членом НАТО. Мы, к сожалению, не член НАТО. Вот. Ну и много других э -э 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 причин. Дело в том, что, понимаете, НАТО принимает те государства, которые не имеют кризисных отношений с соседями. А, зокрема, у нас в Крыму же есть проблема крымско-татарского народа також. Не, ну да, нет, это не то. Вот отношения с Россией сейчас, да, это может быть причина. Потому что между двумя государствами противоположные отношения. Вот, понимаете, вот это важно. Но могут быть исключения. Я думаю, что мы обратились к НАТО, но пока НАТО реагирует тем, что советует и хвилюется. И хвилюется, да, обижается и так далее. Понимаете, возни... возмущается, я бы так сказал, возмущается военным поглощением России, Украины. Ну а яку військову такой... допомогу мы можем отримати и варто на Ну вот сейчас идет, уч... идет учение в Черном море США, Румыния, Болгария. Ну, там связано с системой ПРО. Да, корабли могут подойти к нам, на нашу экваторию. Мы пока до референдума, это территория наша. Пусть там есть российские войска, все, но она юридически наша, она украинская. Мы можем их пригласить. Но как это будет выглядеть, как это Россия отнесется к этому сейчас, потому что она все заблокировала, это вопрос. Но это нужно делать, и я думаю, с этим надо обращаться. Ну и, кроме того, может быть исключение. Я думаю, может быть исключение, что НАТО может применить какую-то операцию, связанную с выдвижением войск. Почему? Потому что на Путина больше ничего не влияет. То есть, и еще раз же у НАТО, до речи, какие они есть? Ну... Ну, кроме самой военной части, навчание, того, что вы еще не сказали. Ну, уговоры. Уговоры, предупреждения, что мы то-то, то-то, мы усе Прекращение взаимодействия, прекращение отношений, вот. ну, ограничения какие-то вооружений, но это все предупреждения, это не те меры, которые можно применить против России. Криму. Ви якраз сказали до референдуму. Я просто хочу наголосити, що а, після 16 березня, як би не ставилися до питання референдуму, правову оцінку, а, це окреме питання, тим не менше. А, зараз а, вони знаходяться ну, на окупованій території, а потім вже можуть знаходитися де-факто, визнають чи не визнають, тим не менше в іншій країні. Но... Як будуть вирішувати цю проблему? Я маю на увазі о, наших О, Це дуже важливий питання. Я його теж розумію. Діло в тому, що наші воєнні. будут на чужой территории после 16-го. Мы говорим о это, и в выпадку, если... Э, да, состоится референдум. Но референдум, к сожалению, состоится. Там уже подсчитаны все результаты, все это, все. Я думаю, очень мало шансов его остановить. Если его не остановить, наши войска находятся на чужой территории. Как быть? Семья военных. Жена работает дочь учится или в детском саду, есть квартира. Выходить на нашу территорию, если мы их будем выводить, мы дадим такие условия? Нет. Поэтому что надо думать? Я думаю, что нужно решать на международном уровне создание баз, военных баз на территории Крыма. То есть аналогичная ситуация, просто да, наоборот. Ситуация, да, я думаю так. Как оно получится, это другой вопрос. Потому что Россия будет против. Вот. Будут ли наши военнослужащие ну, нарушать присягу? К сожалению, я думаю, что будут. Но... Определенная часть, которая э, получится вот в таких трудных материальных условиях, как я говорю. Як можно за шкода ты об этом остался. Что может помешать этому? Ну, не проведение референдума. Вывод войск российских из крыма вот это что может этому помешать потому что опоздали мы опоздали я не знаю сейчас я яценюк едет в соединенные штаты будет говорить с обамой конечно достаточно было бы определенных предупреждений только серьезных предупреждений со стороны обамы путину ты не менее, заявы в журналы, пана Обама? Да нет, это недостаточно. Есть все-таки то, что может сказать президент. То, что подтверждает э, председатель Комитета Штабов США. Генерал сказал, что мы можем применить военную силу. Вот что может быть, что может остановить. А так к сожалению, я не віжу, пане Вадиме. Є такий аспект, який ми, якщо ми говоримо про можливе явище, схоже на референдум, ми так називаємо це, поки що воно не має однозначної правової оцінки. Тим не менше, якщо в результаті того, що ця частина відійде все ж таки до Росії, звісно, зміниться статус українців, які знаходяться будуть тепер в складі да. Росії, які мінуси та плюси їх чекають? Просто є така теза, що якщо зараз хлопці йдуть до армії до лав армії української. Если изменится держава, то они будут служить армии іншої державы. И это означает, что но... 22 года, 23, це було нет, нет, і мирно, нет, а сколько Украина независима, это было спокойно и мирно, а теперь это означает, что они могут попасть в горячие точки? Нет, тут такая ситуация, что, видимо, в Крым, если сложится такая ситуация, в Крым призывать не будут наших. А те будут потихоньку увольняться. Это те, кто служит срочную службу. Я думаю, туда призывать не будут. Вот. Може так, но может статься так, что из быть... Крыма будут выкликать в другие горячие точки, которые будут выникать, або не будут. Э... Не, но если, да, но если они наши войска останутся, так все нормально, будет призываться, но надо дать условия жизни им там, понимаете, и боевой подготовки, и все, их закрыли, его никуда не выпускают. Эти же вопросы надо решать, но эти вопросы можно решать так же, как мы решали на международном уровне с Черноморским флотом России. Мы им разрешали Это то, то, мы им разрешали то, пожалуйста. Вот. Но как оно будет решаться, я не могу сказать. Потому что Путин ведь не соблюдает никаких мировых э, правил. Вот. А ну что, вот таким образом, понимаете, только сила, только сила. Европа его боится. Его Скажи, боится, поэтому... Кромі економічних віл, вона нічого не підтимала. ви говорите саме про силу, як про демонстрацію сили чи про реалізацію цієї військової потужності? Ну, і бажання демонстру... можна ров навчання ці військові можна розцінити як демонстрацію сили, да. але, однак, не використання да. її фактично. Да. Да. Ну, от так як вони ведуть себе в Криму. Це демонстрація сили. Цього може бути достатньо. скажімо, ми говорили просто, що е, військово-повітряні навчання із країнами Балтії, Зокрема, переміщення американського військового корабля в Чорне море. Е, це достатня відповідь пограли м'язами і це вже спрацює? Ну, я думаю, ні. Я думаю, ні. Вона може якось за... обстановку, але... Но... Если это еще до референдума, то мы можем их пригласить в экваторию Севастополя. А если это уже будет референдум, если будет считаться, что это российская территория, так это Россия должна делать. Ну, пытание акватории взагалі зараз скрутные, кажут, про затопление специальных кораблей да, для да. того. Ну, это все надо освобождать. Это все надо освобождать. Это все хамство такое. Понимаете? Я же говорю, что... Они нас поглотили как бы военной силой. Есть такой термин. Поглотили. А Европа что? Европа молчит, потому что нет войны. Ей главное, чтобы не было войны. Вы знаете, пане Вадиме, хочется пожелать, все же таки, чтобы войны, цей войны справді не відбувалися. Да, это да, ну... не только Европе, а всем нам. Мир нужен всем. Спасибо, что были сегодня с да. разом с нами зранку. С Я надеюсь, мирного неба – это самое лучшее побажание, которое можно сегодня сказать. Дай Боже. Дякую. Ну, спасибо. спасибо.